Фанфик МЛП «Кашель». В темноте кто-то кашлянул. «Кто это?» Тишина. «Кто?» Появился тусклый свет. Рок Твайлайт еле освещал тесную комнату без окон и 5 пони, находящихся в ней. Мир темно-лиловых пятен был разрушен. Магическая аура искажала их. Остальные тени уползли в углы, до которых Рок Твайлайт Спаркл не мог дотянуться. Рейнбоу Дэш наблюдала, как Твайлайт рассматривал своих подруг по очереди. Все молчали. Силуэты кобылок плясали на стенах, когда единорожка водила головой. Свет от ее рога дрожал и дергался. Пинки Пай съежилась у закрытой двери, смотря своими широко раскрытыми глазами в пространство, сжимая к груди мешок с мукой. Розовая пони слегка вздрагивала. На единственной кровати в комнате лежала Рарити с Эпплджек. Ее голова покоилась на плече фермерши, швея дрожала и тихо всхлипывала. Рейнбоу не понимала, почему Твайлайт так встревожена. Из-за их положения или из-за их гигиены? В комнате стоял смарт немытых тел. Игривая Рарити, как и у всех остальных, была спутана и провисала из-за грязи на ней. Эпплджек же стоически перенесла взгляд Твайлайт, когда библиотекарша зыркнула на нее. Затем взгляд скользнул по Рейнбоу и по Флаттершай. Эти двое находились в крепких объятиях друг друга. Единственное, что было успокаивающим для них в этой комнате. Дэш подала голос, когда другая пегаска начала дрожать. «Какая разница? Стань, в конце концов, серьезной, Дэш! Пусть лучше умрет одна из нас, чем мы все! Кашель! Лишь предупреждение!» Нахмурила брови Спаркл. «А может быть просто... подождем и увидим? Ведь это могло быть от пыли или из-за холода. Пожалуйста!» Шепот желтой пегаски был прекрасно слышен в маленькой комнате. «Мне очень жаль, но мы не можем рисковать, Флаттершай!» Голос Твайлайт смягчился. «Но ведь пути назад не будет, когда зараза достигнет финальной стадии! Вы ведь видели, что тогда произойдет! Вы хотите узнать, кто это был?» Эпплджек вздохнула, а потом сказала. «Она права, Схрок. Нельзя тянуть. Нужно сделать выбор. Либо одна смерть, либо 6. Рейнбоу Дэш стиснула зубы. «Неужели нет другого выхода? Разве ваша магия не может вылечить это? Остановить? Замедлить?» Рейнбоу сделала паузу, а затем добавила хриплым шепотом. «Хоть что-нибудь. Даже принцесса не может излечить кашель!» Покачала головой Твайлайт. «Она лишь может распознать его позывы. Носитель должен умереть. Это единственный способ обезопаситься. Сохранить Эквестрию. Знаешь, Дэш, все решается сейчас. Так почему ты медлишь?» Рейнбоу силилась что-то сказать, но слова застряли в ее горле. Затем раздался тихий, но уверенный голос Флаттершай. «Это я кашляла. Это была я!» Радужно-гривая пегаска уставилась на подругу с широко распахнутыми глазами от ужаса и потрясения. Флаттершай же продолжила. «Все в порядке. Все будет в порядке. Я не могла бы жить без вас, но я могу предотвратить все это. Так будет лучше». Дэш медленно покачала головой в знак отказа и прошептала. «Нет! Это ее решение. В ее сердце есть сила». Голос Эпплджек прозвучал мрачно. «Но как мы? Как она?» Рейнбоу притихла. Твайлайт вздохнула и уставилась в пол. «У нас нет оружия. Я не знаю боевой магии. Даже если бы знала, это должна сделать ты, Дэш». «Что? Почему я?» Единорожка отвела взгляд. «Я знаю, ты понимаешь, что ты не смогла бы стоять в стороне и смотреть, как мы убиваем твою лучшую подругу детства. Может, ты понимаешь это умом, но сейчас он затуманен твоими эмоциями. Подумай, если бы это была любая из нас, но не ты, неужели бы ты позволила...» «Ты права!» Рейнбоу встала. Ее голос был пустым. Она отошла от другой пегаски. Эпплджек сказала. «Флаттершай, сядь и повернись головой к стене. Так будет более... Слезы душили рыжую кобылку. «Быстро! Мне очень жаль, Рейнбоу Дэш. Я бы очень хотела, чтобы был другой способ», — сказала Твайлайт. Радужно-гривая пегаска в последний раз посмотрела на ту, которую любила. Флаттершай последовала совету земной пони и уже стояла у стены. Пегасы смотрели друг на друга. Наконец,
Рейнбоу проронила. «Мне жаль. Я люблю тебя. Мне так жаль». Другая пегаска ответила дрожащим голосом. Я тоже тебя люблю. Я прощаю тебя. Так будет лучше. Только пообещай мне, что будет тот пони, который будет заботиться о зверюшках, когда все вернется на круги своя. Рейнбоу прошептала. «Я обещаю». Она осторожно начала перемещаться. 1 удар. Это будет быстро. В крайнем случае, Флаттершай была этого достойна. Когда Рейнбоу сконцентрировалась, она бросила. «Потуши свет, Твайлайт! Никто не должен этого увидеть!» Свет погас. Годы разгонов и выбивания облаков укрепили мускулы Дэш. Она поднялась на передних копытах, собрала все силы и лягнула. Глухой стук сопроводили теплые капли, покрывшие круп и задние ноги Рейнбоу, и громкий стон, бьющийся в агонии пони. Рейнбоу Дэш никак не отреагировала на долгие страдания Флаттершай. Она вновь сосредоточилась и снова ударила, расправив от напряжения крылья. После 4-го удара тело Флаттершай замерло с тошнотворным хрустом. Рейнбоу отпрянула назад. Она стояла, трясясь, с широко распахнутыми глазами. Она презирала себя за то, что сотворила, за то, что покрыла свои копыта кровью лучшей подруги. Она тихо плакала. Повисло молчание. Во тьме кто-то закашлял.